И, друзья, не обратите внимания, что у нас другой скин. Сегодня мы вместе с ютубером Дамирич будем снимать угадайте что, локация. Короче, я вам дам такое задание. Вы знаете такую игру, где нужно собирать предметы, избегать монстров и угорать от мемов, которые можно выпускать из самого персонажа. Проработана она очень деталями игра. Правильно, рэпо. Кто успел сказать, тут красава и может даже влепить лайкос. Так вот, сегодня мы с Дамирычем будем играть в рэпо. Только, наверное, не очень доделанный рэпо. Ну, то есть, очень прикольно и детально получился рэпо. Так что желаю всем приятного просмотра, приятного аппетита и погнали. Смотрите, вот у нас сначала вот здесь начинается, вот я, вот камера тут стоит, и вот Дамирич. Всем привет. И вот это наш, это что, тележка, да? Да. Окей, вот это наша тележка. Мы должны будем, вот смотрите, вот сейчас мы будем бегать, тут собирать предметы, и мы должны их будем относить в эту тележечку. Так что погнали. Вот вы посмотрите, как тут все проделано. Так, это только вдвоем нужно носить. Только вдвоем. Давай, понял. понесли типа. Давай, погнали. Пошли. Так, аккуратненько. Давай. Несем. Так ты же осторожно, чтобы я еще не выронил. Ой, оно теперь меньше. Ой, я нечаянно побил. Ай, да, ничего. Итак, наша задача это собрать сколько-то надо. Я знаю точно одно, что на карте должно быть где-то специальная доска, на которой будет написана наша цена, на которую мы должны будем забрать вот эти вещи. Так что пошли искать эту доску. И чем быстрее мы ее найдем, тем лучше. И тогда мы будем знать цену. А то пособираем всякого хлама. Может быть, надо было всего лишь вот этот регенератор только затащить. Ну что, погнали! В общем, мы не нашли доску, но нашли... узнали, то есть, что нам нужно забрать 5000. Погнали искать. Яичко. 500 стоит. Да. Не очень много, но аккуратненько. Погнали. Ладно, я пошел. Аккуратненько. Тихо. Блин, упала. Теперь оно стоит только 433. Да. Так что вот тут посиди, яичко. Никита. Мистер Акитос. Ауч. Пошли вместе, а то только одни будем. Давай. Будет плохо. Погнали. А то я еще боюсь, чем это все может кончиться. Ага. О, нас утилизируют тут и все. О, я нашел этот предмет. О, пошли вместе. 1000. Хорош. Тихо. Понесли. Так, осторожно. Так, я еще несу, помогаю тебе. Так. Давай вот так запихнем в нашу тележечку, вот так. Все. Да, все отлично. Теперь дальше пошли. Так, у нас уже 2000 с чем-то. У нас 2490... Сколько там? 2433. Осторожно, тут мина. О, да. Сколько стоит? 999, фига. Так, аккуратно несем, чтобы еще не наступить и не сдохнуть. Так. Так, вот у нас уже вот так компактное тут, ребят. Мы хорошо идем. Слушай, что тут мы ни одного монстра. Это монстр! Тихо, выключай. Быстрее, бежим. А! Куда бежать? Нам надо спрятаться. Иди сюда. Вот сюда. Все. Тихо. Да. Господи, в этой кромешной тьме я нифига не хочу фонарик. Тихо. Только это... Так, надо присесть. Какая ты фонарик? Ладно, я посмотрю. Я где-то уронил фонарик. О, Нифига не вижу. я сейчас посмотрю. Кажется, нашел. Кажется, ушел. Да, ушел? Не вижу. Ладно, да, наверное, ушел. Страшно, скажи. Да, пошли дальше, а то нам еще Да. осталось, я даже не знаю сколько. А ну-ка, а камеру можно забрать с собой? Давай заберем. Ладно, я шачать не будем. Так, блин. Ой, я тебя буду снимать, видишь? Ага, да, вижу. Ладно, я тебя буду снимать. Всем привет, ребята. Сегодня я буду снимать контент-ворнинг. Какой контент-ворнинг? Слушай, харе уже тут балдеть.
так, посиди тут камера, хорошо? Да, А подожди, окей. давай, не, знаешь что, давай ее повернем и оставим. Тут пусть стоит, чтобы, если мы придем, сможем посмотреть, может, тут монстры были. Да. Приходили сюда, лут ломали наш. Так, давай сюда пойдем. Так Да. надо дверь тут открыть. О, открыл. О, как. О, кейс! Сколько тут денег? Берем! А ну-ка, кейс. Надо открыть кейс. Бабла сколько? 1200! 1200! Берем! Нифига нам повезло вообще. У нас уже 5... Ой, У нас не 5 еще тысяч, но уже еще чуть-чуть и будет 5000. Давай. Никита, а то я такую наибульку нашел, которую только вдвоем можно нести. Смотри, понесли. Так, Давай, так. осторожно. Да, осторожно. Понесли. Давай. Я вот сейчас тут вот так. Хорошо, но мы Она встретили- 1500 стоит. Нам еще надо собрать целых 1500. Фига нам везет. Ну вот это везение, ребят. Мы нашли вот целый кейс тут. Ты посмотри, сколько тут бабла еще. Вот эту стопку надо забирать, Ань. Ну, мы не можем ее забрать. Подожди. Вот это да. А это картина. Это картина сколько стоит? Ну, 100. Ну ладно. Мало. Ну, а пошли Мало. в другую комнату. Погнали. Пошли за мной. Ай, я свет вырубил нечаянно. Так, Пошли за мной. да, хорошо, Вот сюда. погнали. Тут монстры побежали. Тихо! Валим! Быстрее! Погнали в комнату с кейсом, там закроемся. Да, я сейчас иду, бегу. Давай, закрывай. Ах, да блин. Ты Всё, так... О, закрыли. Все. Все, давай здесь пока посидим. Давай. Ребята, случилась беда. Дамир пошел проверить, где эта там тварюга бегает. Ты его нету. Я тут сижу уже не знаю сколько, но Дамира нету. Где он? Я его нифига не вижу. О, подожди, это что, свет? А, нет, показалось. Куда Дамирыча унесло? Капец. Капец, куда же его унесло, ребят? Сейчас. Я, наверное, вот... Опа. Ладно, посмотрим на себя чуть-чуть. Ребят, я его до сих пор не могу найти, но он где-то... Я говорю, ребят, ну что, сдох? Да он здесь лежит. Дамир, ты чё, сдох? Помоги. Блин, да монстр! Ребят, он меня, похоже, сейчас схавает. Так, а может тут... Гитару быстро берем. 1000. Надо донести хотя бы. Гитару берем. Это гитара Цоя этого. Так, быстрее. И сюда запихиваем. Вот так. Не дотянулся чуть-чуть. Вот. Все. А сколько у нас уже тут? 500 осталось. Да блин, что ж такого-то? Надо подняться на второй этаж и посмотреть. Ну там ж монстры. Так, ладно, ребят, я тут сейчас чуть-чуть подумаю, постою. Не знаю, надо что-то будет придумать. Ребят, вы подумайте, я сумасшедший, но я решаюсь на одно. Пойти туда и как можно скорее прибить этого монстра. Дамирыч, я сочувствую тебе, но, похоже, мне придется задание доделать самому. 1500 кролик это стоит. Это мохнатый, кто это вообще, понятно. Ну, я потом напишу, кто это, наверное, в ТГ-канале, кто это. Хотя, наверное. Ребят, все. Я собрал весь лут. И вот сейчас мы закончили игру, а точнее не мы, а я. Вот такой угарный ролик получился. Большое спасибо тем, кто посмотрели. И еще раз повторяю, в ТГ-канале там будет проходить конкурс по скинам. Вы будете присылать свои идеи за скинами. И, может, в следующих роликах я вам даже дам поучаствовать. Обязательно подписывайтесь на канал. Еще раз спасибо, кстати, Дамирычу, что поучаствовал в этом угарнейшем ролике. Ну, а так, большое спасибо тем, кто еще раз посмотрели. Ну, подписывайтесь на канал и всем покеда! Пока-пока.